Студия Романа Пестерева представляет. С 17 по 23 июня в столице в рамках международной конференции «Города и люди. Местные решения для устойчивого развития» прошел воркшоп «Общественные пространства в экстремальном климате». В ходе него 32 молодых архитектора из Якутии и других регионов России, отобранных по конкурсу портфолио, посетили серию дискуссий и публичных лекций, посвященных развитию ландшафта и общественных пространств, приглашенных из России, Нидерландов и США ландшафтных архитекторов. Самый важный момент, как эти цветы будут вообще использовать, и что они, как на ней организовывают, скажем, потоки людей. Мы думали о том, что бульвар – это скорее какое-то пространство, где ездят машины, где какое-то интенсивное движение, а так как это историческая часть города, то скорее там нужно сделать пространство для людей и, возможно, немного пересмотреть музыкологию бульвара. А просто? Якутске очень приятно, очень дружелюбные люди и очень интересный город. То есть такой большой город на вечной мерзлоте – это необычно и такой единственный. Мы сейчас провели здесь несколько исследований, изучили там историю города, как устроена вечная мерзлота, микроклимат, растения. И это очень сложная задача здесь что-то сделать, спроектировать, но она становится тем интереснее. Меня очень поразил в Якутске контраст между тем, какая красивая природа за городом, и как в городе с природой не все так хорошо. Но при этом, мне кажется, тут есть большая возможность для того, чтобы это все улучшить. Понятно, что тут в городе гораздо более сложные условия, просто физически другие почвы, немножко все сложнее, чем за городом. Но, тем не менее, если с природой не бороться, а пытаться ее поддерживать, то и тут может быть очень здорово. Мы общались очень плотно с местными ботаниками, биологами, и тоже посмотрели, какие местные растения тут растут, и они на самом деле очень красивые. Из них можно тоже создавать очень-очень красивые вещи. Я думаю, что по итогам нашего воркшопа у нас будут какие-то же такие прям более конкретные предложения. Неделя воркшопа прошла в интенсивном режиме. В течение 3 дней участники проводили исследования города Якутска, начиная от климата, культуры, заканчивая геологией, почвами и прочими факторами, которые влияют на создание красивых ландшафтов и общественных пространств. А в течение последующих 4 дней разрабатывали проекты создания комфортных городских общественных пространств. Ирина Дмитриевна, расскажите, пожалуйста, нашим телезрителям, с какой целью проводился данный воркшоп и достигли ли вы ее в конечном итоге? Цель – анализ, во-первых, самой системы озеленения благоустройства в городе Якутске, как нам подходить к этому. И мы поставили практическую задачу. Это бульвар Учителя, место, которое определено у нас как создание нового современного парка в городе Якутске. Это место между улицами Ярославского и Кулаковского, и оно должно стать примером того, как вообще в арктических городах надо делать общественное пространство. Когда жители и гости столицы смогут воочию увидеть результаты плотной работы воркшопа? И задача очень реальная – получить эскизные проекты, идеи. И эти идеи лягут в основу технического задания, проектно-сметной документации. И уже к 2017 году мы должны реализовать этот проект.